Ну, следующее стихотворение, конечно же, «Преступление и наказание». Надо ли, вздрогнув мертвую ночью, горе чернил пить, курить фимиам? И не случайно, а явно нарочно, чага с полынью напополам в пьяном потоке ползет по стеклам мутным, зеленым, как дно бутыля. Верить нельзя процентщице воплям 33 ухватившие рубля. Красная свечка скривится согласно страшную миной, аж паре вдруг стих, как хлеб ржаной, колбаса, и масло в нем бог, и палач, и сердец трубочист. На стене черной маки в тебе и во мне крест не омоет безликость луны, где извиваются мертвые сны, черные маки в могильных зрачках, трещины в безднах, на зеркалах. Кто это, ты ли передо мной в млечной жуткой раме ночной? Я же лунатик, я выйду в окно вслед за тобою, раз так суждено. Всех ядовитей и жгучие лови, черные маки, символ любви. Легкие осыпается пеплом земля, хлещет лето пощечины жгучие, да простреленной ночи в груди, где оно, это самое лучшее, смерть соленая, лесом иди. Но дурманные души черемухи почернеют от белого света, мухи глаз, желтушные олухи переносят аидово лето.